Вы хотите, чтобы я вас называл Федором? Да. Всем привет, я Федор Достоевский, я пишу стихи. Бедный молится хлебу, бедный молится небу. Вот сейчас вы слушаете настоящую поэзию. Знаете, ровно год назад я понял, что мне нечего терять. Я потерял что-то. Сегодня понял, что мне нечего терять здесь. Всюду пятна кровавые, что за черные нравы. Как тот слепой, нордически отсталый. Как тот, что жмет корявые рога и под подчинение щурится лукавый. Стагнации в лучах дождевика. Ты никогда не расскажешь мне сюжет своей книги? Расскажу, когда допишу до конца. Тогда я уже сама смогу прочитать. После его появления в наших вечерах все стали писать меньше. А она совсем. Ты весь из себя раненый в живот кит. Забавляешься с найденным комком пуха, но у тебя белые органы. Кровь вышла. Я пока за поэзию не выпью, я не слезу отсюда.